будет уже производство клетки на подростка. Вот там есть люди, которые хотят 6 этажей на подрост. То на... есть на подрост броллера или подрост несушки? На подрост броллера. Э, ну смотри, там, короче, какой прикол. Именно подрост до табака можно сделать клетку. Но, но... И второй вариант клетки это подрост от табака, то есть от 21 дня и, короче, до забоя. Ну 45... а люди, а мы можем, если на табака они берут, мы можем им дать не 350 гривен, а 250. 250 курка места? Да. Но это будет 6 этажей. Правильно, так у тебя и табака больше садится на квадратный метр. Ну да, но просто для табака 350 это дорого. Конечно, дорого можем 250 сделать и 240 но. можем сделать. Есть производство клеток, если вы подращиваете бройлера до табака или мясо яичку до килограмма, цена будет 250 гривен. Если у вас не сушка, то здесь как бы совсем другая конструкция. Тут 4 этажа, цена курка места 350 гривен.